Три цвета, отразившие уникальное духовное наследие предков. Бело-красно-желтый стяг приобрел особое значение в новейшей истории нашего народа. Древние святыни присягали те, кто поднялся на неравный бой с врагом, защищая мирных граждан, отстаивая свободу, честь и достоинство. Старшее поколение никогда не забудет апрель 1992 года. Грузинский агрессор не оставил попыток уничтожить народ. Наши ребята впервые присягнули триколору на Театральной площади. Возвращение триколора в нашу жизнь происходило в 80-х годах, когда в феврале 1989 года представители Народного фронта Южной Осетии Алдамун Нахас и Северостинского общественного движения Алдамун Цедис договорились о возрождении общенационального триколора. В качестве государственного символа бело-красно-желтый флаг был утвержден законом о государственном флаге Республики Южная Осетия от 13 января 1992 года. Однако еще в эпических сказаниях упоминается сочетание цветов нашего флага. А вот День государственного флага был учрежден в 2013 году. В 2016 году ко дню государственного флага над Цхинвалом был установлен 30-метровый флаг «Шток». Впервые флаг был поднят именно там, и отныне гордо редеющий стяг горожане могут видеть и днем, и ночью. На основе флага создан и президентский штандарт, и он прочно занял свое место в символах и атрибутах государственной власти Южной Осетии. Эльвира Тибилова, Алим Бетте, Вера Цхавребова, Эдея Фимкина. Информационный выпуск сегодня.